що Юрій Васильківський, він просто універсальний композитор, тому що він співпрацює не тільки з народними, заслуженими артистами, з відомими, зірками нашої сцени, але і з молодими сучасними реп-виконавцями. Уявляєте? І зараз виконавець, який вийде на цю сцену, він дуже улюблений зараз у всієї молоді. І варто лише зайти в інтернет і набрати 6 літер ПТН ПНХ. Розумієте, про що я так? І, звичайно, відразу ви зможете послухати пісню, яку присвячує цей виконавець-реп-виконавець -виконавець, президентові агресорові. Нашої країни, яка на нас напала, яка з нами воює, і зараз на цю сцену він також вийде. Буде співати він сьогодні не про ПТН, ПНХ, а про нашу націю. Слава нації! Зустрічайте well реп-виконавець! погибло героев в этой нелепой войне Сколько сгорело надежд в этом безумном огне А встрел града, как письмо из сада Не надо, и кто же дал такой приказ Убить родного брата За что стоишь ты, за царя, за липовое царство За государство, в котором цель одно богатство Причем не для народа, а для отдельной касты Откройте фейки, братцы, тонет ваша нация Ни право выбора, ни колоса, и даже мнение. Зато на нас со стороны вы смотрите с презрением Афганистан, Чечня, Грузия и дальше одни враги, что отбирали земли ваши. Теперь и Украина в чем-то виновата даже. Скажите, вам вот спокойно не живется ваши раши. Нам не нужна война, они мы пришли сюда с войной. Живыми, а не грузом 200, возвращайтесь домой. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья. И не посмертно при жизни получить героя. За то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги этих за то, что бережете Украину от врагов. Не позволяя на ноге эти дробских оков. Весь мир, наверное, в шоке от действий Украины. Никто не думал, что попрю мы против такой силы. Вспомните мои там руках щиты, что не спасут. А люди верят в силу духа и вперед идут. И пофиг то, что под прицелом, и под обстрелом. Цель защитить свою, не остаться целым. И защитили вы стали. но, увы, не все. Слава героям, что стали жить в глубоком сне. Затем оттуда патриот, и патриоты стали жизнью за то, чтобы никто не смог забрать, что нам от Бога дано. Ни за награды, ни за титулы, ни за медали За Украину, за родных своих, за то, кем стали И пофиг, что сливает власть врагам своих солдат Их поливает градом, до утра они стоят Ведь это украинцы, страна важнее нам Слава нации, смерть ворогам Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья И не при жизни получить героя За то, что бережете Украину от врагов Не позволяя на ноги эти дробских оков Все, кто на поле боя жизни получит героя За то, что бережете Украину от врагов Не позволяя на ноге эти При жизни получить героя, за то, что бережете Украину от врагов, Не позволяя на ноге дробских оков Все кто на поле боя Дай вам бог здоровья И не посмертно при жизни получить героя За то, что бережете Украину от врагов Не позволяя на ноге тропских оков Спасибо, спасибо. У нас на скрапке чудовое майбутнее, чудовые наши выполнители, которые будут прославлять нашу страну во всем мире,